Мы можем разговаривать, это пускай слушает. Да? Да. Что там это сделали? Замок? Бомбоубежище? Ромка, а что ты там лепил? Крепость. Крепость, он говорит. Развалил уже половину. Рома, мы больше тебе крепость делать не будем. Сейчас немножко поработал. Разбью все. Поработал. Пару блоков. Да, разбишь. Поработал, разбишь. Там надо резина. Ну, вот нужно там бегать. Ну, вот. Я поработал. Сбить. 40 минут уже. Ты поедешь пачку забирать или нет? Да, поеду. Давай мы сезон. Да. На родине.